Всем здорово. Сейчас покажу вам улов с вот такой вот маленькой речечки. И это все руками наловили. Вот такие вот с ладошечку карасики. Есть и раки, только где-то они внизу. Блять, с часами походу не получится достать. Ай, он кусает меня, сука. Вот он, смотрите какой красавчик. Так что, ребята, собирайтесь и идите на рыбалку. И по раков тоже. Вот такой окунец. Так, курить есть? Да, сейчас. А дай, пожалуйста, себе. Охуевший.